Добренькое утро. Переночевали нормально, в спальнике хорошо, тепло. А вот на улице холодно, нужно быстро обуваться, одеваться и заняться физической работой. Да, конечно, матрас надувной, воздух в нем остывает и потом сильно холодит спину. Поэтому у меня лежит каремат сверху матраса. А главное, новый спальный мешок, который мне прислал мой приятель Андрей. Прошел проверку на все 100%. Во-первых, абсолютно не замерз. А во-вторых, он очень удобный за счет того, что он большой, широкий. И в нем прямо можно сбоку на бок крутиться, переворачиваться. Очень удобно, мне понравился. Шикарный, вот такенный вот. Еще раз, Андрей, спасибо большое. Юра решил забросить удочку. Вспомнил сейчас, хочу еще добавить по поводу советов в установке оконных рам. Ну так, свою мысль выскажу. Рекомендовали ставить на пену для того, чтобы она была как амортизатором при просадке там строения, каких-то подвижках. Она типа сожмется сверху или снизу, где нужно будет. Вот, и не даст лопнуть оконному стеклу. Я лично считаю, что это не совсем так, потому как пена, она может показаться достаточно мягкой в каком-то в определенном, в маленьком кусочке она легко сжимается. Но на самом деле пена имеет огромную силу. Если где-то пропениваешь и не сделать хороших таких распорок, очень серьезных распорок, то поднимается страшной силой. Может раздавить все, что хочешь. Поэтому, сама пена, я бы не сказал, что она прямо такая эластичная. На длине там около, больше метра окно. Если что-то будет давить, то пена, эластичности ее не хватит. Она все равно продавит эту раму, она поломается и стекло лопнет, мне кажется, так. Еще много пишут по поводу того, что очень много окон, будет холодно. Но я вам скажу, будет однозначно теплее, чем так в палатке. Это во-первых. Во-вторых, очень бы хотелось после землянки, чтобы было светло и уютно в помещении. И давайте не забывать, что это все-таки лес. Дрова здесь, можно сказать, в неограниченном количестве. Тем более с пилой не проблема их заготовить. Поэтому печь справится в любом случае. Лишний раз подбросить дровишек. Но зато всегда будет перед глазами такой красивейший вид. А кроме того, есть еще две точно такие же рамы, которые можно будет при необходимости прикрутить прямо к этой через уплотнитель. И и вся установка, то есть очень быстро смонтировать возможно. И будет двойной стеклопакет, двойное остекление, поэтому шансов замерзнуть практически нет. Спрашивали в комментариях, что за лодка, какой мотор. Вот если коротко, лодка Барк, по-моему 340, если не ошибаюсь, мотор Парсун 9,8. Дно жесткое, киль надувной. Не знаю, что о ней еще сказать. Скажу, что она легче выходит на глиссирование, чем моя 3-метровая лодка. У меня лодка калибре 3 метра, мотор такой же Парсун 9,8. Но при одинаковой загрузке эта лодка
выходит на глиссер, а моя может не выйти. Вот, то есть у меня лодка, можно сказать, комплект эгоиста. Одному очень удобно в 3-метровой лодке, а вдвоем уже можно, но не так. В этой место, конечно, побольше. В ней баллоны меньшего диаметра, чем в моей. Поэтому получается, что внутреннее пространство за счет этого больше. С каждым днем вода уходит все дальше и дальше. И скоро колья нашей сижи будут уже у самого берега. Не знаю, что сейчас можно поймать. Рыба в такую пору уходит дальше к руслу. А до русла мы пока еще не добрасываем. Можно, конечно, при желании наловить окуня на спиннинг. В принципе, он еще здесь крутится у берега. Но лучше мы побольше времени уделим стройке. Карлос вот уже занимается работой. Карлос, ну с какой целью ты это все делаешь, а? Ты все надеешься поймать мышку? Вот же целеустремленный песик. Сколько уже нор выкопал, ни одной мышки не поймал, а не перестает делать попытки. Молодец. А ты точил этот нож хоть раз, нет? Ни разу. Ни разу не точил, надо, конечно же, подточить. Ну, мясо такое режется. Угу. Мягкое. Ну, оно суховатое, но мягкое, да. Если ложка нужна, ты чай будешь? Да я ж без сахара. Угу. Так. Да, Карлос, конечно, засранец сегодня провинился. Залез на лавочку, потом сбил крышку со сковородки. За сковородки. И слышим, ночью он кричит. Уже под утро были. Кстати, а на сегодня ж передавали дождь. Смотри, погода какая с утра, да? Растянула все тучки. Ночь была. Я выходил ночью темная, чуть ноги не поломал. Минут 5 стоял, чтобы разлупаться, что-то увидеть. Все равно темно было. Пасмурно ночью было, темно. Она оглянулся, чтоб не забрали у него ничего. Ну отдай хлеб. Он теперь будет думать, раз я вот так похлебаю со сковородки со стола, значит я большой герой, и мне дадут и то, что было в сковородке, и еще и... Не, ну наказывать надо, чтобы они не лезли на стол, это да. Но именно в тот момент, когда он залез на стол. А и потом... еще свою еду. Карлос, ты как бочонок будешь сегодня. Назад-то мы не поедем, и видишь, как тебе выгодно такие вот. Как нам говорили, это будет холодильник или хованка? Ну да. О, закрываем, что ж закопали. Опа! А тут... Что он тут? Он и был сырой, да? Да, влажный после дождя. Перекопаем сначала.
самом донышке показывается. Ну что, раствор на подходе? Да, уже готовый, можно уже начинать. Понял. Так что, сегодня ты у меня в подсобниках? Да, бери, занимайся, говори, что тебе резать, я тебе буду резать, помогать. Окей. Может, чуть медленнее будет, но надо практиковаться. Какие? 17 в длину. Ну, 2 штучки среднего размера. По 17 сантиметров, да? Да. Давай. Так, сейчас внесу тебе микстура. Плохо видишь? Это самый раствор получился такой. Жидковатый тоже. Жидковатый, да. То, что чтобы его размешать, ну пришлось лить побольше воды. Так он не хватило размешиваться совсем. Ну ничего, справимся. Так, а ну-ка, сейчас я примерю ее. О, вот такие вот. Сейчас я тебе напилю их. Так вот на раствор она ляжет как раз. А сколько тебе? Тут одна нужна тебе? Или сколько? Ну, Не, парочку. еще одна хотя. туда. Ага, вот так вот. Вот так вот. Только смотри, она Что? желательно невысокая, чтобы... Ну ты срубишь, Ну, Леш, хорошо. вот так вот топором ныц, Хорошо. край, и все, она ниже опустилась. Это ж не маленькая. Большая можно сделать. Сейчас я пилю тебе еще. Одна, две. Побольше можно. Кривенько. Ну ладно. Так, Леш, что тебе еще? Какие надо? Да, так тебе что же? Обычные теперь, да? Принести вот таких вот длинных. Да. Так, Леш, на. Посыплю тебе. Не все высыпал, мешай. А то раствор какой тебе надо.
надо, наверное, в уголочек замерить чурок. Да? Да. Можно, конечно, и сразу пробовать забрасывать и подравнивать. Но у меня не настолько много опыта в этой штукатурке и кладке. Думаю, может быть, оставить, чтобы немного подстыло, чтобы уже не так плыло. Добавили немного ракушки в раствор, и она стала более удобной в работе. Прямо как видел у специалистов. Так они лихо набрасывают, замазывают. Есть у меня один приятель, который умеет это делать. Видел я, как он работает. Так, Леш, на. А ну, примерь, пойдет? Пойдет, что доктор приписал. Отлично. Ну Да. а там среднюю уже ты примерял, там пойдет, да? Тоже. Да, где она? Я не помню, где-то она делась. Ну, он тебе под ногой, наверное, нет? Да нету коротенькая. А, была то, что ты тогда 3 штуки резал. Она там внутри, сейчас возьму. Их заодно раствор. А, подожди, у меня сегодня есть такая функция, надо сказать слово раствор, и он появляется вот здесь потом. Функция есть. Так это работает? Функция есть, да, только вот на 17 надо отпилить, а потом А появляется. есть вот здесь вот она валяется. Третья, ты же сюда 3 резал, я 2 использовал, 1 осталась. А вот то ты не можешь сучком вниз, вот как раз бы он сюда будет в проем в этот залез бы. И не видно его было. О. Ну да. Получше будет. Мы, конечно, с Юрой немного по-разному представляем эту работу. Юра любит выполнять план, делать по-быстрому, а я, наоборот, размеренно, никуда не спеша. Каждую шовчик, чтобы был красивый, замазать. В общем, во всяком случае пытаюсь. Как говорил мой отец, делай хорошо, а плохо оно само получится. Я к чему говорю, потому что когда пытаешься вывести эту сторону, потом думаешь, а что лучше, лицевая, ну, с улицы имеется в виду, или внутренняя, что для глаза перспективней, какая сторона будет виднее. Я думаю, что в данном случае лучше вывести внутреннюю, потому что здесь это как бы, как говорят, повернись избушка лесом, к лесу задом, да. Приоритетная сторона. То есть это к лесу задом, она особо никому видна не будет. Поэтому перейду сейчас вовнутрь и попытаюсь там подровнять более-менее, а здесь могут быть немножечко неточности. Но ничего не поделаешь, мы пока только учимся. Я уже сразу поподмазываю, но тут остались с той кладки. Ну, все равно, наверное, придется в конце концов пройтись везде. Ну, конечно, ты, в общем, решил тут эту сторону. Правильно, правильно. Тем более, это ж я здесь сплю. Ну да, я думаю, будут сразу критика от тебя пойдет. Естественно. Я ж молчать не буду. Ты меня знаешь, скажу. Вот это кто тут угол ложил? Алексей. А мне дует прям в голову. Шея не поворачивается. Разве не знаешь, что голова должна быть в холоде, а ноги в тепле? Нет, у меня ж тут окно. Видишь, зрители говорили, что нужно. А я так и думаю, это специально зрители говорят, что голова у меня перегрелась. Поэтому думаю, надо ставить окно. Все против. Надо ставить. Так, сейчас. Это сюда тебе нужны коротышки, да, Лёш? Вот сюда. Ну да, она же кверху так все время и пойдет, да? Да. Перемычка, 2 Да. коротышки. Перемычка. Так. 15. 14. В общем, сделаю 14, чтобы были, Да. раствор сюда был.
Я не знаю, не слышал, что ты там рассказывал по поводу планов. Какие у тебя планы? Но я смотрю, мои планы на эти, будем говорить, 2 дня, все сбывается. Ну да, Окно поставили, и дырки, я думаю, мы обе заложим. не знаю как дырки, а проемы точно. Или отверстия, я не знаю. Дырки несколько в других Короче, местах. углы, если правильно, то будем говорить, что углы заложим. Углы подходят. Так. Я ж тоже не строитель. Да У ладно. меня это дырки. У кого углы? Так, тебе раствора еще, да? Да, давай, растворчик. Карлос, ты яйца высиживаешь, да? Бей, сади, хорошо, Лёш. Меньше, чтобы вы не было. Сюда сначала. А вон у тебя шипуненькая есть, да. Вот одна тонкая, вот вторая тонкая. Даже половина все. Сразу ложи. Раз, пойду посмотрим. Кстати, знаешь, сколько времени нужно? Сколько? 3 часа. Да ладно. Да, 14:50. Ничего себе. Я думал, часов 11, 12. Так, что, раствора принести, да? Да. Давай, давай, бей, пусть она садится. Сядет, сядет. У меня растворочек, я тут... Вот так надо делать. Чего ты пришел? Иди к Юре. Ты там у него попрошайничал. А это я буду есть. Сели немножко передохнуть, закончились чурочки, да? Чурок нету. Надо идти туда на старую землянку и принести чурок. Ну, покуда суть-то дело. Перекусим, чаек попьем. Блин, ему курица вкуснее получается, чем телятина. А ну иди сюда. Карл, ешь. Не перебирай. Ага, видишь, не хочет. Начинаем, друзья. И вам приятного аппетита. С полудником вас, друзья. Поехали.
Вот этот угол сегодня подняли довольно высоко, а вверху остались подгонки. Нужно будет где-то подстучать, где-то подмазать. А кладка еще живая вся и может поплыть. Раствора осталось не очень много, поэтому выработаем его на другой угол. Чурочки несу тебе. Давай. Одна, ну две, по крайней мере, я думаю, хватит, да? Да, хватит. Двадцать 29:30. Красивее будет. Топор у тебя? Я не помню. Надо обчесать будет кору. Если будет правее. Не хочется рада. Ну тонким концом. Ты толстый туда, слышишь, тонкий. Попробуй другим концом. О. Стены, конечно, далеки от идеала, но я и не претендую на звание большого специалиста-строителя. Мне рекомендовали, чтобы стены потом оббить пластиком, например. Или еще хороший вариант, пол кирпича кирпичом обложить. Это, конечно, все здорово. Но, во-первых, хотелось бы, чтобы был именно вот такой вид этих чурочек. Как бы оно кривенькое, косенькое не было, но по мне это в любом случае будет красивее любого пластика или кирпича какого-нибудь фасадного. Поэтому сначала однозначно останется именно так. Может быть, когда-то оно будет усыхаться. Хотя, в принципе, чурки более-менее сухие все были. Это если из свежего леса пилить и строить, то они, конечно же, усядут, ну, уменьшатся в диаметре и будут щели везде. Я лично надеюсь, что
с этой конструкцией такого не случится. Но даже если так и будет, то первым делом я поштукатурю хотя бы с одной стороны. Если будет продувать и будет холодно, в чем я сомневаюсь, то поштукатурю с другой стороны той же глиной. Хотя я думаю, будет достаточно хорошенько и с одной стороны оштукатурить. Не знаю где. Скорее всего внутри оставить чурочки, чтобы было красиво. Вскрыть лаком, швы хорошенько сделать. А если уж будет действительно холодно и продуваться, то с улицы, наверное, хорошенько оштукатурить уже глиной с травой или с соломой. Или тут это уже нужно будет этот момент уточнить, как правильно сделать глиняную штукатурку. Вот. Хотя, в принципе, она вот неплохо держится, вот именно этот раствор с колотой ракушкой. Вот. И будет и тепло, и красиво. Но это как по мне. О. Я тут хотел просто ободрать раствор от лопаты. Если тут заканчивается, то не хватило доложить. А куда ты ее? Вот сюда, Вот так-то? конечно. Последняя чурка на сегодня. Недавно прочитал в комментариях, порекомендовали для того, чтобы стена сохла быстрее, сжечь костры вокруг землянки. Сначала возле одной стены, потом возле другой. Ну, идея вроде как ну, здравая, наверное, чтобы быстрее до мороза все просохло. Но я думаю, что если сушить так интенсивно, то может раствор сильнее трескаться. Мне кажется, должно сохнуть более плавно, естественно. Это во-первых. Во-вторых, ну, костром тяжело как-то направлено на стену, тем более, если это будет снаружи. А изнутри там тоже не вариант, потому что везде пока висит этот камыш, можно все быстренько спалить. Поэтому этот вариант не подходит. Ты знаешь, мы какую ошибку допустили? Какую? Вот это вот бревно касается вот этой. Чуть пойдет дерево или что-то будет вот это вот рушить. Надо было бы или потом срезать чуть-чуть это бревно. Можно прорезать на скалу, а можно вот... И подбей чуть-чуть. Вот хорошо все. Вот так вот, чтобы оно не касалось. Я думаю, что в том месте дерево ну, явно не шевелится в районе корня. Но если шевелится на такие доли десятые миллиметров. Ну, я не за то имел в виду. Может идти садится и эта стойка, может еще что-нибудь, ее там 2 миллиметра, 3 миллиметра ее поддавит, и где-то она лопнет, стена. Поэтому лучше ее, чтобы был зазорчик там небольшой, я думаю, так. Ну что, вот так выглядит наша избушка на данном этапе строительства. Подняли вот угол у двери. Угол вот этот, почти от самого низа. Немного осталось. Вот такая небольшая форточка. Получилось прямо симметрично, как и с этой стороны. Я думаю, что необходимо сделать там еще 2 окошка таких треугольных. Я думаю, такая идея очень понравится комментаторам, которые писали, что слишком много окон, будет холодно.
Шутка. Заложим мы эти треугольные окошечки. Сейчас обойду вокруг. Такой круг почета или круг позора. Кому как нравится. Так, здесь стена у нас на таком же уровне, как и была. Ничего с ней не делали сегодня. Вот здесь немножечко сделали. И вот здесь крыша вот такой имеет вид. В общем, я доволен тем, что успели сделать в этом походе. Вчера сделали крышу. Я думаю, что течь уже не должна и стены тоже не будет заливать. Ну, а сегодня немного продвинулись по кладке. Конечно, вот эти вот уголочки остались, которые требуют много подгонки, подрезки. Их бы, конечно, делать не спеша. А еще хорошо было бы летом, вперемешку с рыбалкой, со сбором грибов и так далее. Абсолютно не спеша, на релаксе. Но получилось как получилось. Что такое? Ручной пес. Ну что, друзья, на этом будем с вами прощаться. Всем здоровья, мира и добра. Увидимся в следующих видео. Пока-пока.